Приветствую, подписчики. Ну что, мы наконец-то добрались до Камрад Феста. Вот тут у нас движ такой. Сейчас, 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 Дима. Приветики. Он веселый что-то снимает. А, я тебя вижу. Короче, копать мы не будем, будем снимать. Вот такой у нас тут движ. Ребят собралось много. Вот сейчас, чтобы вы понимали. Так. Вот палаточный городок. Там палаточный городок. Там вот кухня, сцена. Вот. Мы сегодня под флагом честных копателей опа вот так вот так что у нас все серьезно вот, вот такая территория все весело вот так что заходите будем последние новости конкурсы все дела все что сможем снять то снимем вот ну все давайте Будут какие-то прикольчики, конкурсы. Будем показывать. А если еще и найдем золотых рублей, о, это будет супер вообще. Вот так вот мы сегодня отдыхаем. юхуху ху Ставим лайки. Э -э -э. Вы целый копач с вами. Сегодня радует... Погода радует, золото блестит, клады ждут своих кладоискателей. Да, да, сейчас а палатка на открывает свои двери для любителей Абсента! Yeah. Вот такой вот у нас движ сегодня. Все чинно, благородно. поехали далее вверх! добрый день добрый день наши кладоискатели наши любители копа любители золота и других артефактов мы зовем всех к сцене камрад фест 2018 начинается Меня зовут Антон, и волей судьи мне выпало, который год подряд быть с вами и вести этот замечательный фестиваль. Я желаю вам легкого копа. Еще раз напоминаю, не ищите глубоко сильно. Мы зарыли все на расстоянии 20-25 сантиметров. Будьте добры, помедленнее. Я записываю. Желаю вам удачи, успеха и, главное, хорошего настроения и везения! Алексей Самков! Мужики! Коврады! Здорово! Как настроение? Отлично! Огонь! Огонь! Сегодня будем также презентовать Air Metal Detectors. Кто знает, кто слышал? Руку вверх! Руку вверх! Кто хотел бы выиграть его сегодня? Номер 33. Закопан уже. Вы выиграете его, Где? если найдете этот жетон. А чего жетон сделал? 33 жетон. Ребята, сейчас, сейчас будем торжественно открывать. Путкаемся все на календарь. Пойду, и пойду. массово ищем золото. Напомню, там три золотых монеты. Около десятка серебряных монет. И также есть монеты английские. И плюс еще сейчас скажем номера, которые выиграют металлоискатель Квест по жетону, по номеру жетона. Вот. И другие. Да, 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 да. Уже... Леш, я еще возьму минутку твоего внимания, внимания наших комрадов. Здесь я решил это в самом начале сделать, чтобы порадовать и тебя, и всех наших гостей. Комрад Павлоград сегодня вместе с нами. Где вы есть? Комрад Павлоград. Максим, Максим, Леш, тебе подарки привезли из Павлограда. Так, быстренько прошу, комрад Павлоград на сцену, вручают Леш подарки, и мы движемся далее. Что это такое, Макс? В первую очередь хочу подарить в галерею Комрад Пав... Киев Подяку, которая была выдана Камрад Павлограду Который отдали казан 11 века В музей краеведческий города Павлограда За это нам выдали подяку это первое. Это первое. Как, так как мы уже тоже организация считаемся, хочу тебя презентовать и вступление твое посвящение да. а а свою а же а организацию, а как и Стив Джобс. Извините, я почему вредный был? Потому что у меня велосипеда не было. А теперь я сразу добрить начну. Для этого тебе еще два шеврона и наша наклеечка. Разочек. А вот такого у тебя нету в организации. Так, как друзья. Дома? Реализуй мечту. Давай дальше, Это значок, это значок. Значок, всё. спасибо большое, сейчас спасибо большое, Максим. Золото, жетоны. Спасибо, спасибо. В общем, пойдем искать воноска. золото, жетоны. Найдем все. Веселый копоть. <свист> <свист> Мир. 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 Подходите, подходите поближе, поближе. Но круг пока вот так вот отсюда. Итак, сейчас рекорд Украины, да? или рекорд мира? А рекорды бить, это вам не золото искать. Надо уметь. 50 тысяч катушек. катушек. Мы круто не делаем, мы, мы делаем полукруг. Я знаю, что ты молодец. Ребят, подходите. Вот со мной. Чуть -чуть. It wasn't easy But nothing is now <звучит> 2018 А сейчас, вот так как вы стоите, внимание, uh, Я напомню, каждый из вас получит календарь уже сегодня в конце дня. Вот этот самый календарь. Поэтому сделайте лицо максимально счастливым. Потому что мы рекорд Украины. У нас есть специальная комиссия. Наш фотограф подскажет нам, как лучше расположить металлы мы просим вас всех здесь оставаться. Если можно, чуть-чуть вот разойтись, так чтобы в центре оставить место. 133. 133 металлодетектора у нас в том году было. 133. И... Сделайте, ребят, сделайте несколько шагов назад, несколько шагов назад. ...разносить результаты и вручить всем вам, вернее, Алексею, ну, в лице Алексея поздравить всех вас с новым рекордом. Итак, этот рекорд зафиксирован в категории массовых захватов ПРШ в разных проведениях. Ширичного фестиваля любителей божьего, Камрад Фест 2018, участники фестиваля презентовали новый рекорд Украины. А саме найдовший ланцюг з метали шукачів. І ми зафіксували наступні результати. Отже, довжина ланцюга складає 51 метр 40 сантиметрів. І загальна кількість метало шукачів складає 178. Очередь. Ну і як свідоцтво реєстрації цього рекорду, Вітаю всіх вас! Ну и вручаю почестный диплом Книги Рекордии Украины, Громадской Организации, пошуково исторический Клуб, Камрад. Витаю также всех гостей фестиваля. Керівник Сынков, Алексей Алексеевич. Вітаю вас. Это наш общий рекорд. Пускайте по кругу. Простим Давайте радуемся. Это наш

Да оно, ж, оно ж видно будет где копано, а Да, я поэтому здесь остановился. А тут нет.

Нет, он нашел. Три копейки. А я сары, это. Копать или не копать? Пойдем к Пошли. Идем копать. Идем. Там, там такой сигнал, у меня пищало. Там проволочный сигнал, его копать никто не будет. А я бы его выйду. Как но? Я чувак за стеной приехал. А, там брой. В ахере, походу. Просто в ахере. Людина постельно приехала. А у нас тут... Комрад Фест. еще у нас тоже будет еще одну. У нас тоже монетка. Слушай, куда я это делаю? Монетка, монетка 84, видишь? Давай, пошли дальше. Они взяли, пробили лопатой и вставляли там монеты. Понимаешь? Да, поэтому здесь нету копанных глям. Вот жетон там, да, прорубили. Здесь, видишь, какая угу. полегкая. Я еще так быстро никогда не копал. <связь> <связь> О, хороший сигнал. Но очень похоже на пробку или... Опять это фигня, да? это гонят. Пуля? Для угу. какая здоровенная. Уже третья. Да, третий. А Здоров... а да, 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 да. Так, ты стоишь там, да? Да, ты тогда здесь притопчи. Угу. А я. Привет, друзья. Целый кобоч Украина. Ну что, ребята, участвуем в конкурсах. Два жетона. Что тут у нас еще? Шрапнели такие три штуки. Вот такая пробочка замечательная. Так, все мы сюда кидаем. И у нас еще есть монетка 3 копейки 84 -го года. Реально тут, короче, куча всего. Не знаю. Ну там 24 та поверьте нас. Все, копаем далее. Зараз найдем 33-й. Куда у нас Николай Стай? Такой сигнал, просто. Ты нажимаешь? Да. Привет друзья, хороший сигнал. Не знаю, что тут закопали, або что-то валялось. Видите, чётко. Наверное, опять что-то. Да. Ты же подивись, какая у нас Да. Все, погнали далее. Мы нема часу. Ну что? Копеечка. Есть. 1892. Одна копейка. Огонь, огонь. Все. А, царек? Ну да, царек. А, знаешь, ты уже выиграл цвета. Уже валяется Значит, Кидаем, кидаем. Я все Ну что, ну хороший сигнальчик, да? Что мы выкопались сейчас? Ту копеечку мы сняли, да? 3 копейки го года, куча шрапнели. Що там ще було? А, копійка 1892 да, це була. Гудзик був якийсь. І зараз сигнал реально мідь. Дуже високий сигнал 83-85. В принципі, да, по идее, должна бути медь. Но конечно тут могли зарити и не знаю, екскаватор. Не знаю. Ага. Тут 20. 20 тысяч раз. Вот оно. Вот оно, почему так было. Ну, ребята, ну что скажешь? Что? Зато пробуем... Давай. Угу. Да. Поехали. Ну, друзья, нашел снова включения. Короче, покажи людям, что они делает. У них там конкурсы на Кноппайс 2018, все движения. А мы решили... Правильно? Ради чего мы сюда приехали? В принципе. Покопать. Пообщаться. И пообщаться. Ну вот... Кто-то побухать? А кто-то побухать, да. Ну, короче, мы решили не набухать, решили, что надо это, да? И, и, короче, две монетки сразу, правильно? А я думаю, что у нас звонит, и никто его не поднял понимаешь? От люблю Фортуну за то, что она поднимает то, что никто не поднимает. Такие какие советики, конечно, Галине. Но все равно, блин, ну это ж азарт. Копейка, походу. И, и трешечка. Но это не в Нет, не это не вброшено. Я такую уже нашел. И я трешечку нашел тоже не вброшено. Ладно, почистим, да? Mm -hmm. Подивимся. Мы помахаем тут веером. Не буду сваляться. Ты меня не лечи. И не води рукой. Я уже как большой. И, сука, сам все знаю Лучше со мной давай, давай. Танцуй